Не покупай такие люстры для гостиной. В первую очередь нужно подумать о качестве, поэтому не стоит покупать люстры с дешевыми абажурами из пластмассы, бумаги или пластика в качестве хрусталя. Бумага и пластик со временем могут пожелтеть, чем нарушат эстетику вашей гостиной. Лучше присмотреться к люстрам с плафонами из стекла, из хрусталя, или к люстрам с качественными абажурами из текстиля. А какая люстра висит в гостиной у тебя? Пиши в комментариях. А как сделать бюджетный и стильный ремонт до 30 тысяч рублей, рассказываем в нашем телеграм-канале. Ссылка в шапке профиля.